Вот, прилетела еще А мы подумали, что это вы нас дали. Почему вы так подумали? Ну, скорее всего, что считаем, что, наверное, это ну, не те военные, которые должны быть в армии. Делают специально как провокации. Это я не кажется девочка. Я хочу жить на Украине, я хочу жить в своем городе. Це вже ми бачимо вугледара на цей час це єдина відносно безпечна дорога до вугледарує полями через кладовище, тому що якщо їхати по трасі, там дорога постійно під обстрілами. Побачити тут ось. Вам ходи, що познімати. Вон Дивиться. Ось, ця сторона, бачите? З чого найбільше обстрілюють? З чого найбільше? все є. Нурси, гелікоптери, самоліти, літаки. Все, все, що можна. Касідні, все є. А рахували, скільки будинків? — Пошкоджено. 80% десь. Приблизно десь 80%. Деякі це вже, вже нічого зробити неможливо. Бак, ти не уємний. Ні, поки що ні. Будеш... Ночувати буду. — Будеш у нас. А як же? Ага. Я в цьому будинку живу. Це моє рідне, рідне місто. Ні. Преса. Де Хочу, як Вони гарно живуть. Ага, наша печень. Оце, що ми харчуємося, життя. Робита дірка. Заход у середину. А что Кто его знает? Мабуть, с Нурса. Наташ, вот это после отстрела вчерашнего? Да. Это значит, злитака, летака У меня сын первый умер. я второго дождалась от Бога. Мне Бог дал сына, и со вторым не разлучили. Когда вы виделись в последний раз? Уже четыре месяца назад. Когда война началась, он выехал, и все, а он говорит, мама, поехали, я говорю, нет, я осталась, и все. А у него там кто-то был, или почему туда именно? Туда. Да, он, может, у него покажешься? там прописка была, он оттуда вообще. Я просто прошел, боженьки, дожить, увидеть ребенка, хотя бы внучка на руке взять. А он семья его? Он у меня собирался жениться, да. не да. знаю. Абу молодый молодый город молодый мисто шахтарский а чего вы не хотите выехать есть возможность выехать ну, ну, я хочу родственников помочь у мне мама папа как же ты сейчас не сестра, попадешь туда я не ну, понимаю там... тебя но ты же не попадешь сейчас туда никак ну. абсолютно я хочу только туда. Я Фу. Только Покажи, здесь темно. Mm. Yeah. Сидим. Но с нами еще была девушка. Но с... она уехала, да? В общем, вы в четырех вот тут, да? Да. А еду на улице готовить? Конечно, на костре. А в Волновахе у вас был свой дом частный? Конечно, частный дом мне мой собственный. Все, что осталось. Это мамин дом. Одна комната, которая тут селила и все. А рядышком вот это в одном дворе, рядышком мой дом стоит. Но он более целый. Я правильно разумею, вы правильно понимаете, это же линия размежевания заложится такое, и место заложится прямо на линии? Да. Так, если место будет на линии размежевания, то постоянно будут обстрелы. Поэтому треба врага отбивать назад. Да. Да. Пройду, пожалуйста. Нет, это не дайте. Нет. Это валенькая. Маленьких не мою, да? Маленьких, маленьких вам. Что там есть? Смачку по возможности есть. Записывайте ладно. Михаил надо. Чего с деточками на выезжаемо? Куда? Ну як куди? На Україну. Там, де безпечно, в безпечні місця. А гроші? Всім забезпечують. Забезпечують і харчуванням, і житлом. Ви кажіть, не треба нам розповідати. Ми вже Ми хочемо вдома. Вдома хочемо. Кожен день. Кожен день стекла летять, кожен день гремить і гремить, і все б'ється на все. не только моей квартирой, но весь дом. Надежда умирает последняя. Да. Да. Все наели, да, Чики? Да, спасибо. Да. Все хор... Нет? Женька, дай вот эту тарелочку добавить. Да не могу я перевернуть. Все, да. все, давай, все, давай, все, давай, все давай. зайчик, да. Да, у тебя хорошо. Кушай. А, да. Давай это заберу. Все будет хорошо. Мы выживем и будем жить. наверное я хочу быть. это я мне кажется, девочка. Я хочу жить на Украине, я хочу жить в своем городе. Почему я должна уезжать туда, где я не хочу? Вот поэтому и нас ну, тут хорошо. И старушка у меня, я вам рассказывала. Лежит женщина, которая никому не нужна. А мы ее кормим. Вот, всех покормили. Еще ее. Сейчас мы насыпали суп, завтра утром. Я могу только утром сходить к ней. Видите, все боятся люди. Знаете почему? Потому что нет надежды ни на что. Нет веры ни во что. Поэтому все боятся люди. Боятся страха. А это самое страшное, когда человек боится всего. на 6 месяцев, Вы, если хотите, приглашают. Вас будут кормить полгода, ухаживать за вами. Очень трусковцы вообще шикарно, если хотите. Пора, чистый воздух. Не, ну естественно, трусковец, трусковец, это не... Нам лучше на своем. что это за помещение? Это школа, это детская юношеская спортивная школа ДЮСШ. Тут секции были, они примыкают а, до, до школы. Вот да. он, град пролетел. Ну, тут постоянно, каждый день что-то прилетает. Просто я не зачем сюда бить. Военных вообще в городе не было. сколько людей загинуло вместе? Получается похоронил. Ну, на последнее время было 63, когда я последнюю бабушку занимался хороним. А, а сколько под завалами это вопрос? А что вы ховаете людей? А кому? Больше некому. Тобто вы ховали... Тут даже на кладбище. Приходилось даже собирать Голова 4 метри, рукави, в 4 метрах рука на газовой трубе, возле дома не успел где-то дойти до подвала. Работали подвала взорвалось. Не нужны? Вот, получается. Тупо подъезда нету. Mm. Тупо все да, да. уничтожен. А кого ну, вы что? здесь похоронили, расскажите? О, получается, деда похоронил. У него сердце, он синий был. Получается, сердце стало испуганным. Ну, слава Богу, мирненько. Потом, в тот же день, прилет был на первую школу, вот этом, где гуманитарку раздавали. И получается, что там бабушке в спину прилетела и... Вот горлова. И сейчас, дай бог памяти. А, вот, и Стимана, ну, потому что ее с дома забирали, вели книгу сегодня эвакуировать последние из церкви. У нее точная книга была, кто пострадал, получается, именно от обстрелов, что умерли ну, не своей смертью. Картошка с фронта. Картошка и что еще? суп не трожь. Это суп, Сережа. А еду достаете где? Страна... Ну, волонтеры приезжают, привозят что? там пищу. Украинские волонтер. Это волонтёры. мы еще выходим сюда, что кушать приводит а твораж вообще ж не выходит. Они и кашляют, и уже две эпидемии пережили, наверное, и кашляли, и глаза у них наелись. Ну, скорее всего, что считаем, что, наверное, это ну, не те военные, которые должны быть в армии. Ну, не все, конечно. Есть хорошие, есть паразиты, так называют, что делают специально, как провокации. Люди, вы Господи, пока тихо, пока тихо, пока тихо. Стороны залетает рак, четко видно, что с той стороны вот так заскакивает. И он рассказывает, что это ВСУ. А почему они так думают? Это влияние чего? Пропаганды что ли? Да, да, это да, специально так они так говорят. Видишь, все здесь взаимосвязаны между собой. Родственники в Донецке, те да. звонят и говорят о том, что мы вас идем освобождать. Все замечательно, все хорошо. Подождите, да. Это ВСУ. Бомбят. А дело в том, что государство-то по большому счету ничего не сделало, чтобы не было пропаганды. Потому что станции работают, ДНР телевидение здесь идет. Радио выключаете, здесь радио ДНР. Здесь нет ничего. Украины здесь нет. За 8 лет, я думаю, возможно было сделать все для того, чтобы хотя бы хоть как-то уменьшить влияние телевизора. Поэтому. Отсюда и результаты. Ясно? Да-да-да, в стороне. Да. А Они готовы, дилан, смотри, дилан, дилан, зумки ставят. Да да да. да, да, щас, щас, щас. А да. Заберу, да, да, да. Да, да, сейчас, сейчас. Выходите сюда, наперед. Сегодня всех заберем, не переживайте, еще одна машина сзади едет. Эй! Вот прилетело сегодня, люди, люди воду пытались да, твари ничего не могу сказать это остатки. это да человеческие мясо вот это фрагмент это даже не человек это пол тела лежит вот это вот это и вон и еще где-то люди ходили ну пока три да ну опять три это вот это фрагмент лежит я не знаю это пацаны понакрывали я даже не смотрел уезжать будете Нет. Нет. Я, туда мешки оставляю, а потом пацанов там найдешь. Мешки, да. Найдешь пацанов туда. И там же на это на кладбище там похоронить их хватит. Я знаю. Знаешь, О, молодец. Ну, не, ну, ну, мешки это хорошо, что допустим. Вот. Не, ну так, да. ты найдешь что пацанов же? Похирает. А? Ребята, надо найти, чтобы сегодняшних убрать ты туда. Не... понятно, она знаешь, как Странно. тачка там. Они, они вышли по воду, он бочка воды. — А, она была еще вчера, да? — Ну, она была, она дома. Ну, вообще-то это, а что еще раз Вы знаете, вообще, э -э -э, есть понимание, кто эти люди, их можно как-то понять? — Гражданки? Ну, сейчас будем как-то узнать. Как-то будем узнавать. <плодисменты> — А мы подумали, что это вы нас дали. — Почему вы так подумали? Проще да, обстреливать. Не так, было все красиво сейчас. Такого, как сегодня, никогда не было, честное слово. Но ну тоже что, как-то они попадали в дома. А сегодня сколько людей погибло. Где лежат? Лежачие, вот. 23,80, они уже были. Только вышло повод, а тут произошло все. все куда мы ее нормально сейчас закинем. Мы ее быстро сейчас. Мы ее мыть, Закинули и повезли. Не мыть, просто спокойно. Ну переодеть надо ее. Да, переодевать, надо переодевать, это поводит, да, так вот переодевать, этого не переодевали. Как переодевать? Второй. Второй. мы пешком я боюсь! Поехали, не бойтесь, вы с нами. лежите. <сот> хорошо, все будет. Все, а как он будет ехать? Елки-палки, по этому самому. Он выскочит. А никуда. куда? Он сейчас на вторую школу А, а этот в 23-й, чтобы забрать а, что... остатки все. Yeah. Вот там кусок огромный лежит. Ну заберут, пацаны, сейчас заберу? пошли за тачку, за тачкой пошли. Там... Надо же тачку, тачку. Не-не, сейчас а тачку положить. Кусок от а? человека. Кусок, да, да. Куда это везут? Дорогие! Я вас очень люблю, мои солнышки. Простите меня, пожалуйста, что я дура осталась Ну, уже теперь никуда не поеду, солнышко. Я без вас не могу. Так, ну-ка, потерплю еще чуть-чуть. Так что все хорошо. Предайте внуку, что я его очень люблю. Да такое пережить! Сколько сьогодні вивезли? — Сьогодні вивезли 13 людей. Два з них, дві людини похилого віку, один інвалід. І одна жіночка погано ходячий. Це хороший результат. Це середній результат. Вчора було краще. Вчора було 26. Довго ви здесь присиділи, так? Два місяці. Ну, як началася, а от зараз. Все, отец, уезжаем мы Все.